Автобус задержался минут на 10, но все же приехал. Какое счастье! Ведь Марина уже начала думать, что ей придется добираться домой на такси или ловить попутку, а это, конечно, не лучший вариант. На такси дорого, а автостопом страшновато. Марина теперь жила за городом, в небольшом домике, который достался ей от родной тетки по наследству. 2 года назад этой доброй и одинокой женщины не стало, и после похорон выяснилось, что в завещании она оставила все свое имущество любимой племяннице. «Хочешь, поезжай, посмотри, поживи немного», — предложила тогда мама. «Не понравится, продашь, вернешься обратно». В то время они с родителями жили в Перми, и Марине, честно говоря, не особенно хотелось уезжать из большого города в глушь, но она только что окончила строительный техникум и пока не нашла работу, поэтому решила попробовать. Думала, поживу немного, вдруг понравится, а если нет, продам дом и вернусь уже с деньгами. Марина переехала, и домик ей сразу пришелся по душе. Он был небольшой, чистый, уютный, с ухоженным садом. Хотела остаться на пару недель, потом на месяц, а там и год незаметно пролетел. Климат здесь был мягче, чем на Урале. Весна наступала раньше, снега меньше. Морозы не такие злые. На что она жила все это время? Сначала устроилась в поселковый магазин, но там работа быстро надоела. Однообразие, скука, и платили мало. Тогда Марина решила искать что-то в городе, благо автобус ходил каждый день. Уволилась, поехала на поиски и почти сразу наткнулась на объявление. Требовались операторы в колл-центр. Пришла по адресу, прошла собеседование, и ее взяли. Работа оказалась интересной, хоть и утомительной. В огромном зале стояли ряды одинаковых столов с перегородками. На каждом компьютер, гарнитура и блокнот. За столами сидели в основном девушки, в наушниках с микрофонами. Они обзванивали номера из базы, проводили опросы, задавали стандартные вопросы. «Привет, как тебя зовут?» — обратился к Марине парень с соседнего ряда. «Марина», — ответила она. «А тебя?» «Денис», — сказал он и, помявшись, добавил. «Слушай, не могла бы ты одолжить немного денег? Ну, рублей 300, 500, а лучше 1000, до зарплаты не дотяну». «Прости», — смутилась Марина. «У самой сейчас туго, кредиткой пользуюсь, ей и живу». «Так, сними с карты», — обрадовался он. «Нет», — покачала головой девушка. «Переплата потом будет большая». Денис фыркнул и ушел. «Опять денег просит», — услышала Марина за спиной. Она обернулась и увидела девушку, яркую, уверенную, с броским макияжем. «Ага», — кивнула Марина. «Не дала?» «Не-а». «И правильно», — усмехнулась та. «Он у всех просит. Тебя Марина зовут?» «Да». «А я Лера». Они потом пересекались пару раз в столовой, но подружиться не успели. Некогда было, работа шла одна за другой. Зарплата оказалась мизерной, и Марина продержалась там всего 2 месяца. «Мам, там просто дно», — жаловалась она по телефону. Мама поддерживала и словом, и делом, иногда переводила деньги, а однажды даже передала посылку через знакомого дальнобойщика, банку красной икры и пакет кедровых орешков. После колл-центра Марина устроилась швеей на фабрику. С детства любила шить, и сначала работа приносила радость, но потом пошли переработки, нагрузка выросла, и усталость стала накапливаться. Однако платили там прилично, и Марина решила потерпеть до весны, а потом уже искать что-то другое. В тот вечер она возвращалась домой со смены на рейсовом автобусе. В салоне кроме нее никого не было. Она устроилась поудобнее и задремала. До ее остановки ехать долго, если что, водитель разбудит. Вдруг автобус тряхнуло, и он резко остановился. «Да чтоб тебя!» — пробормотал водитель. «Что случилось?» — спросила Марина. «Колесо пробили», — отозвался он.
Парень был молодой, лет на 5 старше ее. «И что теперь делать?» «Менять», — вздохнул он. «А темно же». «А выбора нет», — пожал плечами. «Да и связи тут нет, не позвонишь никому». Делать нечего, Марина осталась в салоне, а водитель вышел. Прошло 20 минут, он почти закончил, и Марина выглянула в окно. «Вам помочь?» — крикнула она. «Да, соберите инструмент в ящик, если не трудно». Она спрыгнула на дорогу, стала собирать гаечные ключи, отвертки и вдруг заметила вдоль обочины странные огоньки, будто летние светлячки вдруг проснулись посреди зимы. «Что это?» — удивилась она. Водитель обернулся, посмотрел и вдруг вскрикнул, схватил Марину за руку и рванул обратно в автобус, захлопнув двери. «Что там? Инопланетяне?» — спросила она. «Какие инопланетяне? Это волки или, может, псы?» Но нет, это были волки. Они вышли на дорогу, окружили автобус, остановились в свете фар и начали выть. «Господи, жутко-то как!» — прошептала Марина. «Что делать будем?» «Ждать, пока уйдут», — ответил водитель. «Колесо я еще не доделал». «Ну, прекрасно», — усмехнулась она. «Теперь тут и заночуем. А тебя как зовут?» «Арвид», — сказал он. «Странное имя», — удивилась она. «Бабушка из Литвы, она и настояла», — пояснил он. «Можно просто Артем, если так легче». «Нет, Арвид красиво», — улыбнулась она. Волки все еще выли, и, казалось, их было штук 20, хотя, может, страх преувеличивал. Через некоторое время вой стих, и стая медленно исчезла в темноте. «Вот это да», — покачал головой Арвид. «Но ведь не напали, просто стояли». «Может, наблюдали?» — сказала Марина. «Животные многое чувствуют». Он достал термос с кофе, угостил Марину. Потом, собравшись с духом, вышел и стал заканчивать ремонт. Когда почти закончил, из леса снова показались волки. Один отделился от остальных, лег на снег и, словно прося, посмотрел на него. Арвид сделал шаг, волк отполз. Еще шаг, снова отполз. «Он тебя зовет!» — крикнула Марина из окна. «Оставайся в автобусе», — сказал он и пошел за зверем. Стая расступилась, и вскоре он увидел под поваленным деревом волчицу. Ствол придавил ей лапу. Тот волк, что вел его, тихо скулил рядом. Арвид все понял. «Сейчас», — прошептал он, — «сейчас помогу». Он уперся плечом, потянул, сдвинул ствол в сторону. Волчица поднялась, прихрамывая, и побрела вслед за волком. Арвид смотрел им вслед, ощущая странное спокойствие, словно стал частью этой стаи. Когда вернулся в автобус, Марина слушала, затаив дыхание. «Жаль, что я не пошла», — сказала она. «Может, и зря», — ответил он. Это было невероятное чувство. Он завел двигатель, и они поехали дальше. С того вечера Марина и Арвид стали общаться, потом встречаться, а вскоре поженились. Они жили в ее домике, вели обычную жизнь. Арвид продолжал работать водителем автобуса, а волки часто сопровождали его, словно приветствуя старого друга. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.